Да ты заебал, нахуй. Что у тебя в руках? Вот у нас пока GSK SIG-553, конкретно это у нас версия короткая, версия тактики, алюминиевое цевье, есть еще пластиковые. Выполнена полностью из стали, из алюминия. Здесь у нас вот эта вот планочка для прицельных. Ну и понятно, что пластиковый приклад, пластиковая рукоятка. Вот. Все органы управления сталь, затвор сталь. Попап у нас базовый пластиковый. Органы управления все стандартные. Это селектор, один, тройные выстрелы, автоматика. Взводим затвор как на автомате Калашникова, с одной стороны, жали, спуск. Вот. Имеется возможность регулировать дальность нажатия спуска за счет вот этого вот винтика. Можно также снимать скобу вправо или влево для работы с перчатками.